Медитация любви к себе и ко всем окружающим людям. Найдите тихое место, где вы можете абсолютно расслабиться и просто слушать мой голос. Не воспринимайте ничего, кроме моего голоса. Позвольте своему уму успокоиться. Позвольте своему телу расслабиться. Сейчас я сосчитаю от 10 до 1. И с каждой последующей цифрой погружайтесь в расслабленное состояние. Все глубже и глубже. При этом вы не засыпаете. Вы остаетесь в полном сознании и слушаете мой голос. Сядьте удобно. Закройте глаза. При желании приляжьте. Дышите глубоко, сосредоточенно. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Глубокий вдох, выдох. Дышим. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Почувствуйте сейчас, насколько важно для вас дыхание. Оно дарит вам силу, нежность, жизнь. Наслаждаясь дыханием, созерцая дыхание, вы успокаиваете свои мысли. Забудьте о своих планах и заботах. Затем повторяйте про себя слова. Я наполняюсь светом любви. Я наполняюсь теплом доброты. Я умиротворен. Я счастлив. Повторяя эти слова, представьте себя всеми любимым человеком, людьми, природой, небесами, Богом. Я наполняюсь светом любви. Я наполняюсь теплом доброты. Я умиротворен. Я счастлив. Пусть слова рождают чувства, а чувства ткут образы. Создайте свои фразы, и пусть они наилучшим образом раскроют в вашем сердце доброту, нежность, любовь. Я наполняюсь светом любви. Я наполняюсь теплом доброты. Я умиротворен. Я счастлив. Повторяйте снова и снова эти простые слова, пока чувства не наполнят тело и разум. Я наполняюсь светом любви. Я наполняюсь теплом доброты. Я умиротворен, я счастлив. Повторяйте постоянно, пока не ощутите, как возрастают у вас любовь и доброта к себе самому. Я наполняюсь светом любви. Я наполняюсь теплом доброты. Я умиротворен. Я счастлив. Затем распространяйте тепло души и любовь на других, представляя их образы и повторяя те же слова. Он наполняется светом любви.
Он наполняется теплом доброты. Он умиротворен. Он счастлив. Ощущайте свою любовь к людям и любовь всего мира к этим же людям. Он наполняется светом любви. Он наполняется теплом доброты. Он умиротворен. Он счастлив. Постепенно включайте сферу тела и любви своих близких, знакомых, всех людей, все живое. Он наполняется светом любви. Он наполняется теплом доброты. Он умиротворен. Он счастлив. Включайте тех, с кем у вас сложные отношения. Желайте им любви, добра и мира. Желайте всей душой. Он наполняется светом любви. Он наполняется теплом доброты. Он умиротворен. Он счастлив. Постепенно вы сможете жить в этом состоянии, в любом месте, в любое время. Я наполняюсь светом любви, я наполняюсь теплом доброты, я умиротворен, я счастлив. Если вы будете посылать любовь и видеть добро в окружающих, ваши отношения преобразятся, наполнятся сердечностью, открытостью, теплотой, доброжелательностью. Я наполняюсь светом любви, я наполняюсь теплом доброты, я умиротворен, я счастлив. Чудо подлинной любви и доброты откроет перед вами многие двери, которые раньше были закрыты для вас. Я наполняюсь любовью. Я наполняюсь светом любви к себе. Он наполняется светом любви. Я наполняюсь теплом доброты. Он наполняется теплом доброты. Я умиротворен. Он умиротворен. Я счастлив. Он счастлив. Дышите. Любите, любите все вокруг, любите всех вокруг, любите, будьте счастливы, любите, пусть от вашего сердца идут потоки любви, проводите этот поток от своего сердца к сердцу ближнего, потом к сердцу другого человека. Проводите, наполняйте мир своей любовью. Наполняйте земной шар своей любовью. Отдавайте любовь. Говорите: я наполняюсь светом любви. Я наполняюсь теплом доброты. Я умиротворен. Я счастлив. Любите, любите. Вдох, выдох. Вдох, выдох.
С любовью к вам, Юлия Жукова.